Теперь вы не черные, не смуглые, не желтые и не красные. Морпехи. Теперь вы зеленые, светло-зеленые или темно-зеленые. Уяснили? Сэр, да, сэр! Свофорд. Сэр, да, сэр! Твой папаша-гнида служил во Вьетнаме? Сэр, да, сэр! Отлично! У него хватило смелости сдохнуть там? Сэр, нет, сэр! Паршиво, черт возьми! Он рассказывал о войне! Сэр, всего раз, сэр! Отлично! Значит, не врал! Ты что, строишь мне глазки, малыш? Строишь? Сэр, нет, сэр! Ты втюрился в меня, Свофорд? Сэр, нет, сэр! Значит, считаешь, что не к лицу мне эта форма, Свофорд? Сэр, вы смотритесь в форме сержанта шикарно, сэр! А, так ты втюрился в меня, гомик, а? Сэр, я не гомик, сэр! Есть у тебя подружка, Свофорд? Сэр, да, сэр! Ошибаешься, засранец! Сейчас ее трахают гражданские! Отжаться 25 раз за каждую палку, которую ей вставят за месяц! А ну, рожей в пол! После знакомства с сержантом Фитчем я понял, что свалял дурака, решив служить в морской пехоте. Что за хрень? Сэр, расположение нижнего белья, бритвы и других вещей в шкафчике! Иисус, Иосиф и Мария Раком! Эти каракули — собачье дерьмо! Сэр, курсант не умеет рисовать, сэр! Тогда какого черта ты мой писарь? Разве писарь не должен уметь рисовать? Сэр, курсант не знает, что он должен еще уметь рисовать, сэр! Конечно, курсант не знает! Курсант не знает, потому что я ему не сказал! Ладно, членосос, покажи мне, куда будешь класть трусы и обувь! Сэр, курсант не может думать, пока сержант бьет его по голове, сэр! Не можешь думать, пока я ласково тебя шлепаю? А как ты собираешься стрелять по врагу, засранец, когда вокруг тебя будут рваться снаряды? Какого хрена ты вообще сюда затесался? Сэр, я заблудился по дороге в колледж, сэр!